подальше, отсыпай. Извини, ты так очень долго будешь это копать. Клад нашли. Так он не сыпется все равно, он не затягивается. Ну ты иди, пока Ну закопай. давайте докапывайте. Ой, жадность фрай разгубила. Сейчас вон там вон загорится. Ну-ка, подождите. Сегодня мы откопали бутылку, и вот что от нее осталось.